Готовим кир-рояль сприц. Для этого нам нужно просекко. Не жадничаем, берем прям вальдобьядено. Берем много льда. Дальше действуем по правилу 3, 2, 1. Сейчас объясню. На 3 пальца вливаем игристое. Далее берем лигаре сприц черносмородиновый и вливаем на 2 пальца. И на 1 содовый. Каков цвет? Украшаем листиком базилика и наслаждаемся. Долой эти классические сприцы. Это мой самый любимый вкус. Черная смородина. Хотя мне еще очень нравится с манго.